Я давно уже мечтала о декоративном камине. А здесь впереди у нас сейчас новогодние праздники. Ну, если честно, я мечтала, ну как, я знаю, что я такого бы не сделала. Взять картонный коробок, с него вот есть же делают там скотчем, слепили, скрепили, и все. Чисто декоративный, а хоть бы и на стене даже нарисовать, раскрасить и все. Но муж постарался. Мне очень нравится. Посмотрим, что выйдет у нас. Скажите пару слов о вашем безделии. Не? Не хочешь? Пару слов. Отвали, мразь, я хочу спать. Кто не работает, тот спит. Кто не работает, тот ест. Да? На палец меня оставил! Актриса погорелого театра.
слой шпаклевки у нас высох. Я сделала затирку. Скрыла еще одним слоем грунта. И сейчас будем приступать к поклейке декоративных элементов. Поехали!